Привет! Вы смотрите канал «Истории до слез». Истории, которые хочется прочувствовать. Спасибо за просмотр. Ресторан выбрал Артем. Сказал, раз годовщина, надо красиво. Я тогда еще смеялась. 10 лет вместе, а ты все как на первом свидании нервничаешь, галстук поправляешь. Не нервничаю, он отодвинул стул, чтобы я села. Просто хочу, чтобы сегодня было по-настоящему. По-настоящему. Странное слово он выбрал, если вспомнить все, что случилось потом. Мы заказали вино, что-то дорогое. Он долго выбирал по карте, спрашивал у официанта про год урожая. Я слушала вполуха и разглядывала зал. Свечи на каждом столике, живая музыка где-то у стойки, пары вокруг, тихий гул разговоров. «Лена, ты меня слушаешь?» Артем щелкнул пальцами перед моим лицом, шутя. «Слушаю. Ты говорил про год урожая. Я говорил, что горжусь тобой. 10 лет – это ведь целая жизнь. Целая жизнь», – повторила я и подумала, почему он это говорит именно сейчас таким тоном, будто оправдывается за что-то. Принесли салаты. Я рассказывала про Ваню, про то, что он опять получил 5 по математике и требует за это новый конструктор. Артем кивал, улыбался невпопад. Я заметила это еще месяц назад. Он стал слушать меня не до конца, будто параллельно ведет другой разговор в голове. «Кстати», — сказал он вдруг, — «тебе Соловьева звонила?» «Насчет отчета». «Какая Соловьева?» «Ну, из бухгалтерии». Я не знала никакой Соловьевой. Но не успела спросить, у столика остановилась женщина. Она была высокая, в облегающем черном, волосы уложены так, будто час назад вышла из салона. Пахло от нее чем-то тяжелым, сладковатым, духи, которые выбирают уверенные в себе люди. Женщина не сказала ни слова. Взяла свой бокал, не наш, свой, принесенный с соседнего столика, и одним движением опрокинула его мне на платье. Красное вино растеклось по ткани, потекло на колени. Я даже не успела вскрикнуть, так быстро это произошло. Женщина выпрямилась, обвела взглядом зал. Голос у нее оказался неожиданно звонкий, поставленный, будто она привыкла, чтобы ее слышали и в последнем ряду. «Это мой мужчина», — сказала она громко, почти торжественно. «Запомни». За соседними столиками замолчали. Кто-то поставил бокал, кто-то повернул голову. Официант застыл на полпути с подносом. Я посмотрела на Артема. Он сидел, опустив глаза в тарелку, будто там было написано что-то важное. Пальцы вцепились в край скатерти. «Не устраивай сцену», — произнес он тихо, почти шепотом. «Пожалуйста, не устраивай сцену. Мне». Женщине, которой только что вылили вино на платье и при всем зале назвали ее мужа чужим. Я не закричала. Не заплакала. Странно, но в тот момент внутри все стало очень тихим и ясным, будто кто-то выключил звук. Я встала. Взяла салфетку со стола, аккуратно вытерла ткань платья, насколько это вообще было возможно. «Простите», — сказала я женщине спокойно. «Вы, кажется, перепутали столик». Она усмехнулась, ждала другой реакции, крика, слез, скандала. А получила фразу, которая ее, похоже, разозлила больше, чем если бы я вцепилась ей в волосы. «Я ничего не перепутала», — процедила она. «Значит, вам просто нечем занять вечер», — я улыбнулась. Улыбнулась ей, потом Артему. «Приятного аппетита». Развернулась и пошла к выходу. За спиной слышала, как женщина что-то говорит Артему, тихо, зло, но слов уже не разбирала. В машине я долго сидела, не заводя двигатель. Руки лежали на руле, ровно, спокойно. Я ждала, что затрясет, что накатит, но ничего не было. Только звенящая пустота и одна мысль, ясная, как будто написанная крупным шрифтом. Он не удивился. Он не спросил, кто это. Не вскочил, не потребовал объяснений у незнакомки. Он попросил меня не устраивать сцену. Значит, знал, кто она. Значит, ждал, что рано или поздно это случится. Домой Артем вернулся за полночь. Я не спала, лежала с открытыми глазами, слушала, как поворачивается ключ в замке. Он зашел в спальню, сел на край кровати, долго молчал. «Лена», — начал он. «Не сегодня», — сказала я. Я устала. Он не стал спорить.
Ушел в гостиную, я слышала, как хлопнула дверь холодильника, звякнул стакан. А я лежала и вспоминала. Соловьева из бухгалтерии, которой я не знала. Позднее совещание по средам. Телефон, который он в последний год клал экраном вниз. Все складывалось так легко, так очевидно, что мне стало стыдно за собственную слепоту. Утром я не сказала ему ни слова о разводе. Не собирала вещи, не устраивала истерику. Достала из ящика письменного стола папку с документами на квартиру и молча положила обратно. У меня было 2 недели на то, чтобы сделать все правильно. Я это уже знала. Утром Артем сделал вид, что вчерашнего вечера не было. Разогрел кофе, поставил передо мной чашку, будто мы просто вернулись с обычного ужина. «Лен, я все объясню», — сказал он, не глядя на меня. «Это не то, что ты думаешь. А что мне думать?» Я отодвинула чашку. «Ты попросил меня не устраивать сцену. Не спросил, кто эта женщина, не потребовал, чтобы она объяснилась. Ты просто попросил меня молчать». Он открыл рот, закрыл. На кухню зашел Ваня, в пижаме, взъерошенный, с телефоном в руках. «Пап, а можно я сегодня к Диме пойду?» У него новая приставка. «Можно», — быстро ответил Артем, будто радовался, что разговор прервали. Ваня убежал обратно в комнату. Я смотрела на мужа и понимала, вот сейчас, при живом, ничего не подозревающем сыне, я не скажу ни слова больше. Не здесь. Не так. «Мне на работу», — сказала я и встала. На самом деле работы у меня не было. Я ушла из компании 8 лет назад, когда родился Ваня. Артем тогда сказал: «Зачем тебе бегать по офисам, я зарабатываю достаточно». Я согласилась. Тогда это казалось логичным, даже заботливым. Но в машине за рулем я набрала номер Иры, подруги, с которой когда-то вместе начинали карьеру в маркетинге. Она давно руководила отделом в крупном агентстве. «Ир, привет. Слушай, у вас случайно вакансий нет? Лен?» В голосе удивление. «Ты серьезно? Ты сколько лет не работала?» 8. «Но я готова начать хоть с ассистента». «Погоди, у нас в проекте как раз человек нужен, координатор клиентских счетов». Не ассистент, но и не топ-позиция. «Подходит?» «Подходит». Я вцепилась в руль. «Когда можно на собеседование?» «Да хоть завтра». «Что случилось-то?» «Долго рассказывать». «Потом». Я положила трубку и почувствовала, как внутри что-то сдвинулось. Впервые за долгое время я делала шаг не для мужа, не для сына, а для себя. Следующим пунктом была квартира. Та, что мы купили 5 лет назад, записана была на нас двоих, но первый взнос я вносила из собственных накоплений, оставшихся еще от продажи бабушкиной квартиры в другом городе. Артем об этом почти не вспоминал, будто забыл, что деньги были моими. Я поехала к юристу, не к семейному, к обычному нотариусу, знакомому подруге. Звали его Сергей Викторович, мужчина лет 50, с усталыми, но внимательными глазами, за очками в тонкой оправе. «Хочу оформить дарственную», — сказала я, садясь напротив. «На сына. Квартиру, часть накоплений, долю в семейном деле». Он посмотрел на меня долго, прежде чем заговорить. «Вы понимаете, что после оформления дарственной это имущество перестает быть совместно нажитым в привычном смысле? При разводе делить будет нечего, оно уже будет принадлежать ребенку». «Понимаю. И супруг об этом не знает?» «Пока нет». Сергей Викторович снял очки, протер их платком. Привычка, наверное, помогающая тянуть время перед сложным разговором. «Лена», он впервые назвал меня по имени. «Я должен спросить, вы уверены?» Иногда люди в состоянии обиды принимают решения, о которых потом жалеют. «Я не в обиде», — ответила я, и сама удивилась, насколько ровно это прозвучало. Я все решила еще год назад, когда нашла переписку в его телефоне. Просто ждала момента. Он замолчал, потом кивнул. «Хорошо. Тогда начнем с документов». Мы просидели 2 часа. Он объяснял детали, что квартиру можно оформить полностью, а накопление частично, оставив себе резерв на непредвиденные расходы. Что долю в семейном деле, небольшом магазине стройматериалов, который они с Артемом открыли еще до свадьбы, переоформить сложнее. Там нужно согласие второго учредителя,
но есть законный способ через доверительное управление до совершеннолетия сына. На все уйдет около 2 недель, сказал он. Учитывая, что часть документов нужно заверять в разных инстанциях. 2 недели. Ровно тот срок, что мне подсказывала интуиция. Домой я вернулась поздно. Артем сидел в гостиной, листал телефон, но, увидев меня, отложил его так резко, будто я застала его за чем-то запретным. «Где была?» «По делам». «Каким делам?» «Лена, ты весь день не отвечала на звонки». «У меня были дела, Артем». «Как и у тебя вчера в ресторане были свои». Он поморщился, потер переносицу. «Я хочу поговорить нормально. Без этого тона. А я не готова говорить. Мне нужно время». Он замолчал, смотрел на меня так, будто впервые видел не жену, привычную, предсказуемую, а кого-то незнакомого. «Ты изменилась за 1 день», — сказал он тихо. «Нет», — я покачала головой. «Просто перестала притворяться, что не вижу очевидного». Я ушла в спальню, закрыла дверь. Достала телефон и написала Ире «Спасибо за завтра. Приду в 10». Потом посмотрела на переписку годичной давности, ту самую, которую нашла случайно, когда искала на его телефоне фотографию с дня рождения сына. Тогда я закрыла ее, ничего не сказала, убрала телефон на место и весь вечер вела себя так, будто ничего не произошло. Год я носила это в себе. Год выстраивала план, о котором сама себе боялась признаться. И вот теперь все двигалось, медленно, но неотвратимо, как поезд, который уже не остановить. Утром я поехала на собеседование к Ире. Надела строгий костюм, который не доставало 8 лет, и впервые за долгое время почувствовала себя не чьей-то женой, а собой. Ира встретила меня у входа в офис, обняла крепко, но быстро отпустила, будто боялась, что при коллегах это будет выглядеть странно. «Ты отлично выглядишь», — сказала она, разглядывая меня. «Костюм сидит, как влитой. Не скажешь, что 8 лет перерыва. Скажешь, если спросишь про программы. Я половину названий забыла. Научишься за неделю. Пошли, тебя ждут». Собеседование проводил начальник отдела. Мужчина лет 40, сухой, деловой, с манерой задавать вопросы быстро, не давая времени на долгие раздумья. Опыт координации клиентских счетов. 5 лет до декрета. Вела портфель из 12 клиентов. «Почему такой перерыв?» Я на секунду замялась, потом ответила спокойно. «Семейные обстоятельства. Сейчас готова вернуться в полную занятость». Он кивнул, что-то отметил в блокноте. «Хорошо. У нас как раз освобождается позиция. Испытательный срок, месяц, дальше по результатам». «Готовы начать с понедельника?» «Готово». Когда я вышла из кабинета, Ира ждала в коридоре, скрестив руки. «Ну, взяли». «С понедельника». Она обняла меня снова, на этот раз не сдерживаясь. «Я знала, что ты справишься. Теперь рассказывай, что случилось». «Ты по телефону была странная. Мы сели в кафе напротив офиса. Я рассказала все. Про ресторан, про женщину с бокалом, про то, как Артем попросил не устраивать сцену». Ира слушала, не перебивая, только сжимала кофейную чашку все крепче. «Он попросил тебя молчать?» Переспросила она, когда я закончила. «При всех, после того, как тебе вылили вино на платье?» «Именно так. Лена, это не просто измена. Это, она подбирала слово, это предательство в квадрате. Он выбрал ее сторону в момент, когда должен был встать на твою. Я знаю. И что ты собираешься делать?» Я рассказала про нотариуса, про дарственную, про план, который выстраивала весь этот год. Ира долго молчала, потом покачала головой, не осуждающе, скорее с уважением. «Ты продумала все на 2 шага вперед. Я бы, наверное, устроила скандал прямо в ресторане. Я тоже хотела. Первую секунду. А потом подумала, зачем? Крик ничего не изменит. А молчание может изменить все». Домой я вернулась к вечеру. Артем был на кухне, готовил ужин. Редкость для него, обычно готовила я или заказывали доставку. «Решил порадовать», — сказал он, увидев меня. «Паста с грибами, как ты любишь». «Спасибо, не голодна». Он отложил лопатку, повернулся ко мне. «Лена, сколько это будет продолжаться?» «Ты со мной не разговариваешь 3-й день». «Я разговариваю».
Просто не о том, о чем ты хочешь. А о чем ты хочешь говорить? Ни о чем. Мне нужно время подумать. Он подошел ближе, попытался взять меня за руку. Я отступила. «Артем, ты понимаешь, что произошло в ресторане?» Женщина, о которой я ничего не знала, вылила на меня вино и заявила права на тебя. При всех. А ты попросил меня не устраивать сцену. Не ее попросил уйти. Меня попросил молчать. Он опустил глаза, как тогда за столиком. Это Кристина. Он замялся. Мы были вместе какое-то время. Я думал, все закончилось. Когда закончилось? Недавно. Насколько недавно? Он молчал слишком долго. «Артем, я нашла переписку год назад. Случайно, когда искала фотографию на твоем телефоне. Я тогда ничего не сказала. Ждала, что ты сам придешь и объяснишься. Не дождалась». Он побледнел. «Ты знала?» «Год? Год. Почему молчала? А ты почему молчал?» Я посмотрела на него в упор. Мы оба молчали, Артем. Только я молчала, потому что решала, что делать. А ты молчал, потому что тебе было удобно жить на два фронта. Он сел на стул, обхватил голову руками. «Лена, я не знаю, как это объяснить. Кристина появилась, когда у нас с тобой был не лучший период. Ты вся в Ване, в быту. У нас почти не было разговоров, только про садик, уроки, счета за квартиру. Она слушала меня. И поэтому ты решил, что можешь иметь обеих. Меня для дома и сына, ее для разговоров?» Он не ответил. Молчание было красноречивее любых слов. «Знаешь, что самое страшное?» Сказала я тихо. «Не то, что была измена. Люди ошибаются. Я бы, наверное, смогла это пережить, если бы ты пришел и сказал сам. Страшное, что вчера при всех ты выбрал не защищать меня, а просить меня не мешать твоему комфорту». «Я испугался», – прошептал он. «Испугался скандала, испугался, что ты уйдешь прямо там, при всех. А теперь я ухожу тихо. Разве не лучше?» Он поднял на меня взгляд, полный ужаса. «Ты уходишь? Я подаю на развод, Артем. Не сегодня, не завтра. Но подаю. И это уже решено». Он вскочил, попытался что-то сказать, но я вышла из кухни, оставив его с недоваренной пастой и словами, которые он не успел произнести. В спальне я достала телефон, набрала Сергея Викторовича. «Здравствуйте. Хотела уточнить по документам, на какой стадии оформления. Половина готова. К концу следующей недели закончим полностью». «Хорошо. Спасибо». Я положила трубку и легла на кровать, глядя в потолок. Впервые за долгое время я не чувствовала ни страха, ни паники. Только усталость, ту, что приходит после долгой дороги, когда наконец видишь свет в конце. Понедельник начался с будильника, который я не слышала 8 лет, рабочего, резкого, в 7 утра. Артем еще спал, когда я собиралась на кухне, готовила Ване завтрак и одновременно проверяла документы, которые Ира прислала мне заранее, краткую справку по текущим клиентам. «Мам, ты сегодня рано». Ваня зашел в кухню, тер глаза. «У меня теперь работа, Вань. С сегодняшнего дня». «Работа? Круто. А кем?» «Координатором. Буду вести дела с клиентами». Он кивнул с важным видом, будто понял все до конца, хотя вряд ли. Съел бутерброд, убежал собираться в школу. Артем вышел из спальни, когда я уже надевала пальто. «Ты серьезно? Устроилась на работу?» «Серьезно. Зачем? Деньги же есть. Деньги – это твой аргумент, Артем. У меня свой». Он хотел сказать что-то еще, но я уже вышла за дверь. Первый рабочий день прошел в хаосе. Новые пароли, незнакомые программы, десятки писем от клиентов, о которых я ничего не знала. К обеду голова гудела, но появилось странное, забытое чувство – азарт. Будто вспомнила, каково это, когда день заполнен не только бытом. «Как ощущение?» – спросила Ира, заглянув в мой закуток. Как будто прыгнула в холодную воду. Но выплыла. Это только начало. Через неделю будешь летать. Вечером, вернувшись домой, я застала Артема в гостиной с бокалом виски.
Непривычная картина, он редко пил в будни. «Кристина ушла от меня», — сказал он, не глядя на меня. Сегодня утром я сняла пальто, повесила на крючок, не спешила отвечать. Она узнала, что я подаю документы на развод, и решила, что ждать бессмысленно, продолжил он. Сказала, ей нужен мужчина, у которого все решено, а не тот, кто мечется между двумя. «И как ты себя чувствуешь?» Он усмехнулся горько. «Как идиот. Потерял и тебя, и ее. Хотя, наверное, я никогда тебя не терял. Это я сам все разрушил». Я села напротив, впервые за эти дни, без напряжения в плечах. «Артем, я не буду делать вид, что мне тебя жаль. Но и злорадствовать не буду. Мне просто нужно закончить то, что начала. Развод? Развод. И раздел имущества». Он посмотрел на меня внимательно, будто впервые за долгое время видел не привычную жену, а человека с собственной волей. «Раздел – это справедливо», – сказал он. «Квартиру пополам, накопление пополам. Магазин тоже пополам, хотя ты никогда им не занималась». Я промолчала. Не время было говорить о дарственной. Документы еще не готовы полностью, а объявлять раньше срока значило дать ему время найти лазейку. «Артем, давай не будем сейчас об этом». Устала, был первый рабочий день. Он кивнул, но взгляд остался цепким, подозрительным, будто почувствовал в моем молчании что-то неладное. Следующие дни слились в плотный ритм. Работа, Ваня, вечерние звонки Сергею Викторовичу. Документы двигались медленно, но верно. Квартира была почти готова к переоформлению, оставались подписи в 2 инстанциях. В среду мне позвонила незнакомая женщина. «Елена?» «Это Кристина». Голос холодный, ровный, без единой эмоции. «Слушаю. Хочу поговорить». «Не по телефону». «Можем встретиться?» Я не ожидала такого предложения, но согласилась. Было в этом что-то, что требовало прямого разговора. Встретились в кафе, тихом, на окраине, где нас точно никто не узнал бы. Кристина выглядела иначе, чем в ресторане, без вечернего макияжа, в простом свитере, уставшая. «Я не буду извиняться за тот вечер», — начала она сразу. «Я была зла и хотела, чтобы вы обе, вы и он, почувствовали это». «Получилось», — сказала я сухо. «Артем говорил мне, что вы равнодушны друг к другу. Что брак давно формальность, только ради сына. Он вам врал. Или врал себе». Кристина усмехнулась, покрутила чашку кофе в руках. «Знаете, что забавно? Когда я поняла, что он не разведется, не потому что любит вас, а потому что боится потерять комфорт, квартиру, статус, привычную жизнь, я поняла, что мне нужен другой человек. Не тот, кто выбирает удобство. И вы ушли. Ушла. Сегодня утром». Она посмотрела на меня внимательно. «Вы не похожи на женщину, которую я представляла. Я думала, вы будете кричать, умолять его остаться, ненавидеть меня. А я просто хочу закончить эту главу жизни и начать другую». Кристина кивнула, будто это признание что-то в ней изменило. «Удачи вам, Елена». «Правда. Мы разошлись без вражды. Странное чувство, будто 2 женщины, обманутые одним и тем же человеком, наконец увидели друг в друге не соперниц, а тех, кого использовали одинаково. Вечером я рассказала эту встречу Ире по телефону. «Ты нормальный человек, Лен», — сказала она. Я бы, наверное, вцепилась ей в волосы. А толку? Она такая же обманутая, только с другой стороны. Дома Артем ждал меня с ужином, снова готовил сам, будто пытался искупить что-то едой. «Как прошел день?» «Обычно». «Работала». Он смотрел на меня с надеждой, которую я не собиралась поддерживать. «Лена, может, попробуем?» «Кристины больше нет. Я готов измениться, ходить к психологу, что угодно. Артем, дело не в Кристине. Дело в том, что ты выбрал не защищать меня в момент, когда это было важнее всего. Это не лечится психологом за пару месяцев». Он замолчал, опустил голову. «Документы на развод я подам на следующей неделе», — сказала я твердо. «Дай мне закончить все, что нужно». Сергей Викторович позвонил в пятницу утром, еще до того, как я успела допить кофе. «Елена, документы готовы. Квартира и накопления официально переоформлены на имя вашего сына. Осталось разобраться с долей в магазине. Там нужна подпись второго учредителя, вашего мужа, либо решение через суд,
если он откажется. Он откажется, сказала я без сомнений. Как только узнает, что квартира и деньги уже не в общей собственности. Тогда нужно готовиться к судебному разбирательству по этой части. Но основное сделано. Поздравляю. Я поблагодарила и положила трубку. Руки слегка дрожали, не от страха, скорее от осознания, что путь, который я планировала год, теперь стал реальностью, зафиксированной в документах. Вечером я решила сказать Артему. Не потому, что была обязана. С юридической точки зрения могла бы молчать сколько угодно, но тянуть дальше значило играть в игру, которую я презирала. Он пришел с работы уставший, снял пиджак, сел за стол. «Артем, нам нужно поговорить». «Серьезно». Он напрягся, видимо, почувствовал в моем тоне что-то новое. «О разводе?» «О разводе тоже». Но сначала о другом. Я достала папку с документами, положила перед ним. «Что это?» «Дарственное». «На квартиру». «На часть накоплений». «Оформлено на Ваню». Он открыл папку, начал листать бумаги, сначала быстро, потом медленнее, будто не веря глазам. «Когда?» – спросил он глухо. «Последние 2 недели». 2 недели?» Он поднял на меня взгляд, полной ярости. «Ты делала это, пока я думал, что мы просто в кризисе. Пока я готовил тебе ужины, извинялся? Я делала это весь год, Артем. С того момента, как нашла переписку с Кристиной. Ужины и извинения ничего не меняли, я уже знала, чем все закончится». Он вскочил, отшвырнул папку так, что бумаги разлетелись по столу. «Это незаконно. Я оспорю это в суде». «Оспаривай», — сказала я спокойно. «Все документы оформлены правильно, нотариус подтвердит. Единственное, чего ты добьешься, потратишь деньги на юриста, которых у тебя, кстати, уже не так много, как ты думаешь. Ты понимаешь, что я останусь ни с чем?» Он кричал, лицо покраснело. Квартира, накопление – все было общим. Мы вместе это зарабатывали. Общим. Я тоже повысила голос впервые за все эти недели. Первый взнос за квартиру – деньги от продажи бабушкиной квартиры. Мои деньги, Артем. Ты просто забыл об этом, потому что тебе было удобно считать все своим. Он замолчал, тяжело дышал. А магазин? Магазин мы открывали до свадьбы, вместе, на общие деньги. Магазин я не трогаю. Пока. Но учитывая, что ты последний год тратил прибыль на рестораны и подарки для Кристины, у меня есть все основания для отдельного разбирательства. Он сел, обхватил голову руками, замер так на несколько минут. Я стояла у окна, смотрела на его согнутую спину и не чувствовала ни жалости, ни триумфа, только опустошение, которое приходит, когда долгая борьба наконец завершается. «Что теперь?» – спросил он тихо, не поднимая головы. «Теперь я подаю на развод. Официально. Заявление уже готово, отнесу в понедельник. А Ваня? Ты заберешь его? Ваня останется со мной. Ты будешь видеться с ним, никто не собирается его лишать отца. Но жить он будет со мной». Он поднял голову, в глазах что-то похожее на отчаяние. «Лена, я все потерял. За один вечер в ресторане я потерял все. Нет, Артем. Ты потерял все не за один вечер. Ты терял это постепенно, каждый раз, когда выбирал ложь вместо разговора со мной. Ресторан просто стал точкой, после которой я перестала закрывать глаза». Он молчал долго, потом произнес тихо. «Я найду юриста. Постараюсь оспорить. Найдешь. Это твое право. Но результат не изменится». Я ушла в спальню, оставив его одного за столом с разбросанными документами. За дверью слышала, как он набирает чей-то номер. Видимо, звонил приятелю-юристу, срываясь, повышая голос. Я легла на кровать, включила лампу и достала телефон. Написала сообщение маме. «Мам, я развожусь с Артемом. Все в порядке, не переживай, я справляюсь». Ответ пришел через минуту, наконец-то. Я давно чувствовала, что что-то не так. «Ты сильная, справишься». Слезы подступили неожиданно, не от горя, а от облегчения, что кто-то, даже на расстоянии, поддержал меня без лишних вопросов. Утром в субботу Ваня, ничего не подозревая о произошедшем накануне,
забрался ко мне в кровать, как делал в детстве. «Мам, а можно мы сегодня в парк на великах?» «Можно», — я улыбнулась, обняла его. «Обязательно поедем». Он и не догадывался, что квартира, в которой мы жили, теперь официально принадлежит ему. Что мама, тихо и без единого крика, построила для него будущее, защищенное от чужих ошибок и чужой лжи. В понедельник я отнесла заявление на развод в ЗАГС. Женщина за окном приняла документы без единого лишнего вопроса, будто таких заявлений проходят через ее руки десятками ежедневно. Дала квитанцию, сказала о сроке, месяц на раздумья, потом можно назначать дату. «Месяц», — повторила я вслух, выходя на улицу. Месяц казался одновременно вечностью и мгновением. На работе дела шли быстрее, чем я ожидала. Ира не преувеличивала. Через 2 недели я уже вела 7 клиентов самостоятельно, без подсказок. Начальник отдела, тот самый сухой мужчина с блокнотом, вызвал меня в четверг. «Елена, хочу сказать, что вы справляетесь лучше, чем мы рассчитывали после такого перерыва. Испытательный срок закрываем досрочно». «Спасибо. И еще», — он полистал бумаги, «у нас освобождается позиция руководителя направления. Не самая крупная команда, 3 человека, но это рост. Подумайте, готовы взять на себя такую ответственность?» Я не ожидала предложения так быстро. «Готова», — сказала я, сама удивившись уверенности в своем голосе. Вечером я рассказала об этом Ире за бокалом сока в баре напротив офиса. Ира не пила по будням, а я вообще давно не пила ничего крепче чая. Руководитель направления через месяц работы. Ира качала головой с восхищением. «Лен, ты как будто и не уходила из профессии. Просто соскучилась по себе прежней. Той, что была до декрета, до Артема, до всего этого. А как он там? Ищет юриста. Звонит каждый день, то угрожает судом, то просит поговорить нормально. И что ты? Ничего». Я устала объяснять то, что уже сказала 1 раз. Дома в тот вечер меня ждал сюрприз. На кухне сидела мама, приехавшая без предупреждения из другого города. «Мам? Ты почему не предупредила? А чтобы ты не отговорила меня приезжать». Она обняла меня крепко. «Услышала в твоем голосе по телефону что-то такое, что решила, нужно быть рядом». Ваня радостно скакал вокруг бабушки, требовал внимания, показывал новый конструктор. Артем, вернувшись с работы и увидев тещу на кухне, заметно напрягся. «Здравствуйте, Валентина Петровна». «Здравствуй, Артем». Голос мамы был холодным, вежливым, без единой теплой нотки. «Наслышана о твоих подвигах». Он побледнел, ничего не ответил, ушел в спальню. Когда Ваня лег спать, мы с мамой сели на кухне, и я рассказала все заново, от ресторана до дарственной, от Кристины до заявления на развод. «Ты все сделала правильно», — сказала мама, выслушав. «Я бы, наверное, не выдержала так долго молчать. Ты терпеливее меня, нетерпеливее. Просто понимала, что крик ничего не изменит, а тихий план сработает. И как он теперь? Мечется. То кричит, что оспорит дарственную, то умоляет вернуться. Вчера предлагал продать машину и отдать мне деньги, будто это что-то компенсирует». Мама покачала головой. «Мужчины часто путают деньги с виной. Думают, если заплатить, вина исчезнет». Мы просидели за разговором до полуночи. Впервые за долгое время я почувствовала, что рядом есть человек, которому не нужно ничего доказывать, объяснять с нуля, оправдываться. Утром мама уехала на автобусе. Сказала, что приезжала только чтобы обнять и убедиться, что со мной все в порядке. Перед отъездом крепко взяла меня за плечи. «Лена, ты справишься. Ты уже справляешься. Просто иди дальше». Я проводила ее и поехала на работу, где меня ждал первый рабочий день в новой должности – руководителя направления. 3 человека в подчинении, все моложе меня, но опытные, знающие свое дело. Первое собрание прошло нервно. Я путалась в терминах, забывала имена клиентов, но к обеду поймала ритм, вспомнила, каково это – вести за собой команду, а не просто выполнять чужие указания. Вечером, когда я вернулась домой, Артем ждал меня в коридоре, будто караулил. «Лена, я нашел юриста». «Хороший, дорогой», — говорит, — «есть шанс оспорить дарственную через суд, если докажем, что ты действовала со злым умыслом, чтобы лишить меня имущества».
Злым умыслом? Я усмехнулась. Артем, ты изменял мне год. Ты попросил меня молчать после того, как женщина вылила на меня вино в ресторане. Это не злой умысел, это защита сына от последствий твоих решений. Юрист говорит, что суд может посмотреть на это иначе. Пусть смотрит. У меня тоже есть юрист, Артем. Сергей Викторович знает свое дело. Он замолчал, потер лицо ладонями. Жест, который я стала замечать у него все чаще за последние недели, будто усталость въелась в кожу. «Лена, я не понимаю, как мы дошли до суда. Мы же любили друг друга». «Любили», — согласилась я. «Но любовь не отменяет ответственности. Ты выбрал ложь вместо честности, комфорт вместо смелости. Теперь мы пожинаем то, что ты посеял». Он не нашелся, что ответить. Ушел в гостиную, оставив меня одну в коридоре с сумкой в руках и ощущением, что каждый день приближает меня к жизни, в которой не нужно оправдываться за то, что просто хочешь быть счастливой. Юрист Артема позвонил Сергею Викторовичу через неделю. Формальный звонок, предложение встретиться и обсудить условия до суда. Сергей Викторович передал мне это по телефону спокойным, почти будничным тоном. Хотят договориться без разбирательства. Видимо, оценили шансы и поняли, что оспорить дарственную будет сложно. Когда встреча? В четверг в офисе на Тверской. Приходите с документами, я все подготовлю. Четверг наступил быстро. Я взяла отгул на работе, надела тот же строгий костюм, в котором ходила на первое собеседование, будто он стал моей броней. Офис юридической конторы оказался холодным, стеклянным, с видом на шумную улицу. За длинным столом уже сидели двое: Артем, осунувшийся, с темными кругами под глазами, и его юрист, молодой мужчина в дорогом костюме, слишком уверенный для человека, у которого, судя по всему, не было сильных аргументов. Сергей Викторович сел рядом со мной, разложил папку. «Начнем», — сказал он спокойно. «Мы готовы обсудить условия развода и раздела имущества». Юрист Артема прочистил горло, начал с заготовленной речи о совместно нажитом имуществе, о правах обоих супругов, о несправедливости одностороннего решения. Я слушала, не перебивая, наблюдая, как Артем избегает моего взгляда, смотрит в стол. Дарственное оформлено законно, все документы в порядке. Сергей Викторович выложил на стол копии. Квартира и накопления принадлежат несовершеннолетнему сыну. Оспорить это можно только доказав, что моя клиентка действовала недобросовестно. «У вас есть такие доказательства?» Юрист замялся, полистал свои бумаги. «Мы полагаем, что решение было принято поспешно, под влиянием эмоций после инцидента в ресторане. Инцидент в ресторане произошел на глазах десятков свидетелей», — вставила я, впервые за встречу заговорив сама. «Готова предоставить показания официанта, метрдотеля, гостей за соседними столиками. Женщина, с которой мой муж состоял в отношениях больше года, публично унизила меня, а он попросил меня молчать. Если хотите обсуждать эмоции, начнем с этого». Артем наконец поднял глаза, посмотрел на меня, не зло, скорее с каким-то смирением. «Достаточно», — сказал он тихо своему юристу. «Не нужно это оспаривать». «Артем», — юрист повернулся к нему, — «мы обсуждали стратегию». Я сказал «достаточно», — повторил он тверже. «Она права. Я сам все разрушил, теперь пожинаю последствия». В комнате повисла тишина. Юрист Артема закрыл папку, явно раздраженный, что клиент разрушает выстроенную линию защиты. «Что касается доли в магазине стройматериалов», продолжил Сергей Викторович, воспользовавшись паузы, «предлагаю следующее. Моя клиентка готова оставить эту долю полностью вашему клиенту при условии, что он откажется от любых претензий на квартиру и накопления, оформленные на сына». Артем кивнул, не дожидаясь мнения своего юриста. «Согласен». «Артем». Юрист повысил голос. «Это невыгодные для вас условия. Мне все равно», — он посмотрел на меня. «Лена, забирай все для Вани. Магазин оставь мне, хотя бы будет с чего начать заново». Я не ожидала такой легкости в его согласии. Ждала борьбы, криков, долгих препирательств. А получила человека, который, похоже, наконец устал бороться с последствиями собственных решений. Мы подписали предварительное соглашение, документ,
который через месяц после официального развода станет основой для окончательного раздела имущества. Вся процедура заняла меньше часа. Выходя из офиса, Артем догнал меня на улице. «Лена, подожди». Я остановилась, повернулась. «Что? Я хочу сказать, что не держу зла. За дарственную, за все. Ты защищала сына, я бы, наверное, на твоем месте поступил так же, если бы у меня хватило ума думать не только о себе. Спасибо, что признал это», — сказала я честно. Мне важно было услышать не оправдание, а признание. Он кивнул, спрятал руки в карманы пальто. «Что дальше будет?» «С нами, с Ваней, разведемся официально через месяц. Ваня останется со мной, ты будешь видеться с ним по договоренности, хоть каждые выходные, я не против. Он твой сын, я не собираюсь его от тебя отдалять». «Спасибо», — голос дрогнул. «Я этого не заслуживаю после всего. Дело не в заслугах, Артем. Дело в том, что Ваня не должен платить за наши с тобой ошибки. Мы стояли на тротуаре, между нами 10 лет общей жизни, разрушенных за один вечер в ресторане и восстановленных, точнее переосмысленных, за месяц молчаливой борьбы. «Куда теперь пойдешь?» — спросил он. «На работу. У меня встреча с клиентом через час. Ты изменилась, Лена. Не в плохом смысле. Ты стала сильнее, что ли? Я всегда была сильной, Артем. Просто ты не замечал, потому что тебе было удобно считать меня той, кто просто ждет дома». Я развернулась и пошла к метро, не оглядываясь. За спиной слышала, как он что-то говорит своему юристу, но слова уже не долетали. Расстояние между нами росло с каждым шагом, и, кажется, впервые за долгое время это расстояние приносило облегчение, а не боль. Развод оформили за один день. Короткая процедура в ЗАГСе, без свидетелей, без лишних слов. Женщина за окном привычным движением поставила штампы в паспорта, пожелала удачи в новой жизни тем же голосом, каким полчаса назад, наверное, поздравляла молодоженов. Артем молчал всю дорогу до выхода. У крыльца остановился, посмотрел на меня. «Вот и все», — сказал он. «Вот и все», — повторила я. «Можно я отвезу тебя домой?» «В последний раз, как муж». «Ты уже не муж, Артем». «Но да, подвези». Экономлю время. В машине молчали почти всю дорогу. Только у дома он заговорил снова. «Я снял квартиру недалеко от офиса. Переезжаю в субботу». «Хорошо. Скажешь дату, я подготовлю Ваню, чтобы не было резко. Спасибо, что не усложняешь». «Не усложняю ради Вани, не ради тебя», — уточнила я, выходя из машины. Он кивнул, будто ожидал именно такого ответа. Суббота пришла быстро. Артем собирал вещи весь день. Я помогала минимально, только с документами, которые нужно было разделить. Ваня ходил хмурый, понимал уже достаточно, чтобы осознавать, что-то меняется навсегда. «Пап, ты правда переезжаешь?» — спросил он вечером, сидя на краю коробки с книгами. «Правда, сынок. Но это не значит, что я перестану быть твоим папой. Буду забирать тебя каждые выходные, будем гулять, ходить в кино, на футбол». «А почему вы с мамой расстались?» Вопрос повис в воздухе. Артем посмотрел на меня, ища поддержки или, возможно, разрешения на честность. «Иногда взрослые ошибаются», — сказал он наконец. «Я сделал ошибку, которая сильно ранила маму. Она простила меня не до конца, но решила, что нам будет лучше жить отдельно. Это не твоя вина, слышишь? Совсем не твоя». Ваня кивнул, хотя явно не все понял. Обнял отца крепко, дольше обычного. Когда машина с вещами Артема скрылась за поворотом, я стояла у окна с Ваней, который молча смотрел вслед. «Мам, тебе грустно?» Я задумалась, прежде чем ответить честно. «Немного. Но это грусть о том, что закончилось, а не о том, что я потеряла что-то важное. Знаешь, иногда закончить что-то – это правильно, даже если немного больно. Как ты сейчас?» – спросил он серьезно, не по-детски. «Хорошо, Вань». «Правда хорошо. Вечером позвонила Ира». «Ну как, официально свободно?» «Официально. Отмечаем?» «Не сегодня. Хочу побыть с Ваней, а потом выспаться». «Понимаю. Кстати, я забыла сказать, начальство хочет обсудить с тобой расширение команды. Твое направление
показала лучшие результаты за квартал. Серьезно? Серьезно. Ты растешь быстрее, чем кто-либо ожидал. Я положила трубку с чувством, которое давно забыла. Гордостью за себя, не связанной ни с мужем, ни с сыном, ни с чужими ожиданиями. Понедельник принес собрание, на котором директор компании, женщина лет 50, строгая, но справедливая, объявила о расширении моего направления. «Елена, ваши результаты впечатляют. Предлагаю увеличить команду до 7 человек и передать вам еще 2 крупных клиентов». «Спасибо за доверие», — сказала я, стараясь не выдать волнения в голосе. «Готово». После собрания Ира подошла обнять меня. «Видишь? Все начинает складываться. Иногда мне кажется, что это сон», — призналась я. Еще 2 месяца назад я была просто женой, которая забыла, каково это — быть кем-то еще. Ты никогда не переставала быть кем-то еще, Лен. Просто забыла на время. Вечером, забирая Ваню из школы, я заметила у ворот знакомую фигуру. Артем ждал, чтобы забрать сына на выходные, как договорились. «Привет», — сказал он, увидев меня. «Как дела на работе? Расширяют команду. Даю мне больше клиентов. Рад за тебя, правда». В голосе прозвучало что-то искреннее, без обычной обиды. «Ты заслуживаешь этого». «Спасибо». Ваня подбежал, обнял отца, начал рассказывать про новую игру на приставке. Я смотрела на них, отца и сына, все еще связанных, несмотря на развод, и думала, что, возможно, худшее уже позади. «Как ты вообще?» — спросил Артем тихо, пока Ваня собирал рюкзак в машину. Не притворяясь для приличия. «Устаю. Но впервые за долгое время устаю от того, что сама выбрала, а не от того, что навязали». Он кивнул, будто понял глубже, чем я ожидала. Кристина вернулась, кстати. Написала на прошлой неделе. «И что ты?» Не ответил. Понял, наконец, что дело было не в ней и не в тебе. Дело было во мне, в том, что я боялся быть по-настоящему честным хоть с кем-то. Я не нашлась, что ответить на такое признание. Просто кивнула, попрощалась и пошла домой одна, впервые за долгое время чувствуя, что дорога впереди принадлежит только мне. Прошло 3 месяца с развода. 3 месяца, за которые я успела привыкнуть к новому ритму. Работа, Ваня, редкие звонки Артему по поводу выходных, тишина по вечерам, которая перестала пугать и стала просто тишиной. Команда под моим руководством выросла до 9 человек. Директор компании, та самая строгая женщина, вызвала меня в кабинет в начале месяца. «Елена, хочу предложить вам должность заместителя директора по работе с клиентами. Прежний зам уходит на пенсию через полгода. Хочу, чтобы вы взяли на себя переходный период». Я не сразу нашлась с ответом. Предложение оказалось настолько неожиданным, что первые секунды просто молчала. «Это серьезное повышение», — сказала директор, наблюдая за моей реакцией. «Знаю, что вы недавно вернулись после долгого перерыва, но ваши результаты говорят сами за себя». «Согласна», — ответила я твердо. «Готова взять на себя эту ответственность». Выйдя из кабинета, я долго стояла в коридоре, приходя в себя. Полгода назад я была женщиной, которая забыла, каково это — принимать решения, влияющие не только на быт семьи, а на что-то большее. Теперь передо мной открывалась карьера, которую я когда-то бросила без сожаления, а теперь возвращала себе с процентами. Дома вечером Ваня встретил меня с новостью. Учительница похвалила его сочинение, попросила прочитать перед классом. «Мам, а хочешь послушать?» «Конечно, хочу». Он забрался на диван рядом со мной, развернул тетрадь и начал читать неровным, но уверенным голосом. Сочинение про то, кем он хочет стать, когда вырастет. Написал, что хочет быть как мама, сильной и справедливой. Я почувствовала, как к горлу подкатывает ком, но сдержалась, не хотела при нем показывать слезы. «Тебе понравилось?» — спросил он, закончив. «Очень. Ты написал правду, Вань. Я стараюсь быть справедливой. Учительница сказала, что у меня хороший слог. Может, стану писателем. Станешь кем захочешь. Главное, чтобы честно». В субботу Артем заехал за Ваней, как обычно. Но на этот раз задержался у порога дольше обычного. «Лена, можно вопрос?» «Спрашивай. Ты счастлива?» По-настоящему, не для вида. Вопрос застал меня врасплох своей прямотой. «Да», — ответила я, подумав.
Не так, как представляла себе счастье 10 лет назад. Но по-своему, да. Он кивнул, задумчиво посмотрел куда-то в сторону. Я рад. Правда рад. Знаешь, я много думал за эти месяцы. О том, почему все случилось именно так. И понял одну вещь. Какую? Я никогда не считал тебя равной себе. Всегда где-то в глубине думал, что ты, жена, мать, тот, кто ждет дома. А не человек со своими амбициями, правом на ошибку, правом на гнев. Кристина появилась не потому, что она лучше тебя, а потому что с ней я не чувствовал себя обязанным быть кем-то стабильным, ответственным. Мог быть слабым. Я слушала это признание молча, не перебивая. «Спасибо, что сказал это», – произнесла я наконец. Хотя, если честно, я уже давно перестала искать ответ на вопрос «почему?». Мне важнее было понять, что делать дальше. И что ты поняла, что дальше – это я сама. Не в противовес тебе, не в отместку. Просто сама, наконец. Он улыбнулся впервые за долгое время, искренне, без тени горечи. Знаешь, я подал заявку на курсы психотерапии. Хочу разобраться, почему я так поступил. Не для того, чтобы вернуть тебя, понимаю, что это невозможно и не нужно. А для себя. Чтобы Ваня не унаследовал мои ошибки. Это хорошее решение, Артем. Ваня выбежал с рюкзаком, обнял меня, попрощался и умчался к машине отца. Я смотрела, как они уезжают, и впервые за долгое время не чувствовала ни боли, ни сожаления, только спокойное принятие того, что произошло. Вечером позвонила Ира с новостями, предложила отметить мое повышение в пятницу, собрать компанию, впервые за долгое время выйти куда-то не по делам, а просто для себя. «Давно пора», — согласилась я. «Хочу платье надеть, нормальное, не рабочий костюм. Наконец-то слышу в тебе прежнюю Лену, которая любила наряжаться просто так, без повода». Я посмотрела на себя в зеркало в прихожей, усталая, но с выражением лица, которого не было уже давно. Не изможденность многолетнего компромисса, а спокойная уверенность человека, который знает себе цену. Через месяц истекал срок, установленный документами на квартиру. Формальная процедура окончательного вступления в собственность для Вани с указанием меня как доверительного управляющего до его совершеннолетия. Я готовилась к этому дню не с триумфом, а с ощущением завершенного дела, важного этапа, который наконец закрывается. Документы на квартиру вступили в окончательную силу в четверг. Сергей Викторович позвонил утром, поздравил коротко, без лишних слов. Только факт. С этого дня квартира юридически и фактически принадлежит Ване. Я – доверительный управляющий до его совершеннолетия. «Спасибо за все», – сказала я. «Без вас я бы не справилась с бумагами. Вы справились сами, Елена. Я только оформлял то, что вы решили». Вечером того же дня позвонила директор компании, попросила зайти в пятницу, подписать бумаги о новой должности. Голос звучал деловито, но с ноткой тепла, которой я раньше за ней не замечала. «Кстати», — добавила она перед тем, как попрощаться, «слышала от Ирины, что вы отмечаете какое-то личное событие в эти выходные. Поздравляю, если уместно». «Уместно», — ответила я, улыбаясь в трубку. «Спасибо. В субботу я стояла перед зеркалом дольше обычного. Не потому, что готовилась к празднику, просто впервые за долгое время рассматривала себя внимательно, без спешки. Морщинки у глаз, которых не было 10 лет назад. Седой волос на виске, который я не стала закрашивать. Взгляд усталый, но живой, не потухший. Ира заехала за мной в 7, привезла с собой еще 2 подруг с работы, которых я знала недавно, но уже успела полюбить за прямоту и легкость. «Готова?» – спросила Ира, оглядывая меня с ног до головы. «Платье шикарное, кстати». «Готово», – сказала я, и впервые за долгое время эти слова прозвучали без внутренней дрожи. Ресторан выбрали другой, не тот, где случился инцидент с вином, а маленький, теплый, с живым пианино и приглушенным светом. Мы сидели за столом, смеялись, вспоминали смешные истории с работы, строили планы на отпуск, который я впервые за 8 лет собиралась провести не ради семьи, а ради себя. «За Елену», — подняла тост Ира. «За женщину,
которая нашла в себе силы начать заново, не разрушая, а строя. Мы чокнулись бокалами, на этот раз с соком, не с вином, будто память о том вечере все еще жила где-то глубоко и требовала осторожности. Домой я вернулась поздно. Ваня спал у бабушки, попросила маму приехать на выходные, чтобы посидеть с внуком, пока я праздную. В пустой квартире было тихо, но эта тишина больше не пугала, не давила пустотой. Она стала пространством, в котором я могла дышать свободно. Утром позвонил Артем. «Как прошел вечер?» «Хорошо». «Отметили повышение. Слышал про заместителя директора». «Поздравляю искренне». «Спасибо». Он помолчал секунду, потом заговорил снова, немного неуверенно. «Лена, я хотел сказать тебе кое-что. Я начал ходить к психотерапевту, как и говорил. Первые сессии были тяжелыми, но я начинаю понимать себя лучше. Понимаю, почему боялся ответственности, почему выбирал легкие пути вместо честных разговоров. Рада за тебя, Артем. Правда рада. И знаешь, что я понял в последний раз? Что тот вечер в ресторане, каким бы ужасным он ни был, стал лучшим, что могло случиться. Не потому, что я хотел развода, а потому, что он заставил тебя перестать притворяться, что все в порядке. И заставил меня посмотреть в лицо тому, каким я стал. Я слушала его слова и чувствовала, что впервые за долгое время между нами нет ни злости, ни обиды, только два человека, прошедших через боль и вышедших из нее разными путями. «Спасибо за откровенность», — сказала я. «Береги себя, Артем. И ты. И Ваню береги, хотя знаю, что тебе не нужно об этом напоминать». Мы попрощались тепло, впервые с момента развода, без напряжения, без подтекста, просто как два человека, которые когда-то любили друг друга, а теперь учатся быть друг другу, если не близкими, то хотя бы честными. Вечером мы с Ваней гуляли по новому району, недалеко от квартиры, которая теперь официально принадлежала ему. Он бежал впереди, размахивая руками, что-то напевая себе под нос. «Мам, а мы правда теперь тут навсегда живем?» — спросил он, остановившись у подъезда. «Правда, Вань? Это твой дом. Насовсем. А ты со мной будешь жить, когда я вырасту». Я улыбнулась, взъерошила ему волосы. «Пока ты меня будешь терпеть, буду». Он засмеялся, обнял меня крепко, а потом умчался вперед, к качелям во дворе, оставив меня стоять у порога дома, который я построила не разрушением, а тихим, упорным трудом, без единого крика, без единой сцены. Я смотрела, как сын раскачивается на качелях, смеется, зовет меня присоединиться, и думала о том, что случилось за эти месяцы. О вине, вылитом на платье. О женщине, которая думала, что унижает меня, а на самом деле подарила толчок к переменам. О муже, который просил не устраивать сцену, а получил тишину, оказавшуюся страшнее любого крика. Свобода, которую я нашла, не была громкой. Она не требовала мести, не нуждалась в чужом одобрении. Она просто была во мне, в моем смехе, в уверенности, с которой я теперь шла по жизни. Я подошла к качелям, села рядом с сыном, и мы вместе взлетели в воздух, легко, свободно, без единой мысли о прошлом, только с ощущением, что впереди целая жизнь, которую мы будем строить сами.